Еще раз пожмем друг другу руки. Пожалуйста, пожалуйста. Уважаемый господин министр, дорогие коллеги, рады вас приветствовать в России, в городе Сочи, который действительно расцветает в последние годы и вызывает большой интерес у наших иностранных гостей. Monsieur le ministre, chers collègues, bonjour et bienvenue à Sochi, bienvenue en Russie. C'est une ville qui vit maintenant en épanouissement et c'est une ville qui suscite de plus en plus d'intérêt de nos collègues étrangers. Очень ценим наши отношения, которым, если брать дипломатические связи, в прошлом году исполнилось 60 лет, они всегда отличались дружественным, взаимоуважительным характером. Alors, s'agissant de nos relations bilatérales, ce sont des relations de longue date et l'année dernière, nous avons célébré le 60e anniversaire de nos relations et ce sont des relations qui se distinguent par l'amitié et par le respect amical et le respect des uns et des autres. Признательна президенту Бурунди, который в специальном послании подтвердил свое участие в конце июля во втором саммите Россия-Африка в Санкт-Петербурге. Et nous sommes également reconnaissants au Monsieur le Président de la République du Burundi parce que dans une lettre qu'il nous a envoyée, il a confirmé sa participation à la deuxième édition du sommet Russie-Afrique qui se tiendra à la fin du mois de juillet à Saint-Pétersbourg. Обязательно подготовим хорошую, продуктивную программу для его визита. Et nous allons bien évidemment préparer un programme bien élaboré pour sa visite à Saint-Pétersbourg. Хочу также выразить удовлетворение нашим тесным взаимодействием, координацией в Организации Объединенных Наций по международной повестке дня. Et je tiens également à noter notre coopération très étroite, très riche dans les plateformes internationales, notamment à l'ONU. Мы в Бурунди с уважением относимся к тем позициям, которые наши страны продвигают во Всемирной организации. Et nous sommes empreints de respect pour les positions, pour la position du Burundi que vous promouvez au sein de cette organisation. И хотели бы сегодня обсудить конкретные перспективы нашего сотрудничества с учетом тех проблем африканского континента, которые обсуждаются в Совете Безопасности. Et aujourd'hui, je voudrais passer en revue des questions concrètes, les perspectives du développement de notre coopération et également, je voudrais passer en revue les problèmes du continent africain qui sont largement débattus au sein du Conseil de sécurité de l'ONU. Ну и, безусловно, в наших общих интересах повышать уровень и расширять объемы торгово-экономического, инвестиционного взаимодействия. Et bien sûr, c'est dans notre intérêt d'élargir notre coopération en matière commerciale, en matière économique et également de booster notre coopération en matière d'investissement. В этой сфере были достаточно перспективные планы, которые пока не реализуются, и это тоже одна из тем, которые сегодня я хотел бы обсудить. Et dans ce domaine, il y a beaucoup de projets, de plans prometteurs, mais malheureusement pour l'instant, ils ne sont pas réalisés. Et je pense que ce sera également le sujet de notre dialogue, de notre conversation d'aujourd'hui. Так что еще раз добро пожаловать. Encore une fois, soyez le bienvenu. Merci beaucoup, Excellence, Monsieur le Ministre, chers collègues, amis et frères. Большое спасибо, господин министр, ваше превосходительство, дорогой друг. Tout d'abord, je voudrais, au nom de ma délégation qui m'accompagne, vous remercier du fond de mon cœur pour votre aimable invitation à visiter ce grand et beau pays, la Fédération de Russie. От имени всей делегации, прежде всего, я бы хотел поблагодарить вас за приглашение посетить эту великую страну, прекрасную страну, которая является Россия. Permettez-moi également de vous transmettre, à travers vous, transmettre les salutations fraternelles, amicales et chaleureuses de son Excellence, Monsieur le Président de la République, à son homologue Vladimir Poutine, ainsi qu'au peuple russe et au gouvernement russe. Также позвольте мне через вас передать братское, дружественное и теплое приветствие от имени президента нашей республики, президенту вашей прекрасной страны, а также всему народу России. Qui me soit également permis d'exprimer mes profonds remerciements au gouvernement, au peuple russe, plus particulièrement à la population de la ville de Sochi, pour l'accueil chaleureux, les marques d'attention que nous observons autour de nous dans cette belle ville.
И также позвольте мне поблагодарить еще и правительство России, но также и правительство и население города Сочи, которые обеспечили нам прекрасный прием и уделили нам такое большое внимание. Le peuple russe est très aimable, un peuple agréable, un peuple très accueillant, hospitalier, cordial. Nous nous sentons parfaitement chez nous dans cette ville. Российский народ очень гостеприимный народ, очень приятные люди нас окружают, и мы действительно чувствуем себя здесь как дома. Et je me réjouis d'être à côté des beaux endroits dans cette belle ville, notamment la mer Noire, les bâtiments néoclassiques du XXe siècle, les parcs riches en flore et en faune, donc que j'aurai certainement le temps de visiter. И я также очень рад, что здесь вокруг нас такие самые главные достопримечательности. Это и Черное море, это и классические, неоклассические здания XVIII века, и парки, богатые своей растительностью. И я очень рад, что есть время посмотреть еще и на это. J'ai vu aussi qu'il y a des stations de ski, mais je ne sais pas skier. Je dois vous dire que la fois prochaine, je pourrais prendre quelques leçons de ski avant de venir en Russie. Я также знаю, что здесь есть еще и горнолыжный курорт. К сожалению, я не умею кататься на горных лыжах, но ничего, в следующий раз я возьму пару уроков, думаю. Excellence, Monsieur le Ministre, cette rencontre nous donne tous les deux parties, une bonne occasion de mener des discussions de fond sur l'état de la coopération entre nos deux pays. Une coopération très ancienne, vous l'avez bien souligné, qui vient de durer 60 ans. Nous avons célébré avec éclat à Bujumbura cet événement historique dans nos relations. Ваше превосходительство, действительно, как вы сказали, для нас, для обеих наших сторон, это прекрасная возможность провести серьезные дискуссии в том, что касается развития наших отношений, которые действительно давние, им уже 60 лет, и действительно мы в Бужумбуре праздновали их с размахом. C'est une occasion de discuter sur les voies et moyens de renforcer nos relations d'amitié, de fraternité, de coopération dans plusieurs domaines d'intérêt commun. И это также возможность обсудить развитие наших дружественных, братских отношений, отношений, основанных на сотрудничестве в самых разных областях. Mais je voudrais très rapidement, avant d'aller dans le fond sur la coopération bilatérale, vous donner un briefing rapide sur la situation de mon pays, la situation générale, parce que je sais que vous suivez la situation en général dans tous les pays à travers le Conseil de sécurité, mais je dois vous donner aussi quelques informations de première main. Прежде чем приступать к вот этим вопросам нашего сотрудничества, я бы хотел кратко рассказать вам о том, в каком положении сейчас находится моя страна. Я знаю, что вы и так следите за всей ситуацией, в том числе через Совет Безопасности ООН, но, тем не менее, я бы хотел все-таки дать вам немного информации из первых рук. С удовольствием, только сначала мы поблагодарим наших друзей из средств массовой информации. Avec plaisir, mais tout d'abord, nous allons remercier nos chers amis, les représentants de la presse.